товарищи, светом благодарной памяти, светом любви нашей, скорби нашей, пусть озарятся сейчас имена павших бойцов. Вспомним. 20 миллионов жизней унесла у нас война. Нет семьи, которая не потеряла бы отца или брата, мать, сына, сестру, дочь. Нет дома, которого не коснулось бы военное горе. Вспомним тех, кто погиб, защищая Родину, кто до последней капли крови бился с врагом за свободу родной советской земли, кто не дошел с нами до Дня Победы.